Удачи по жизни, одни пробелы, в семье проблемы, слышишь? Я знаю, ты давишь, знаю, как мудро ты расставляешь капканы. Мудро ты топчешь ногами по мне, но мне все еще мало. Это как сон, да, в землю ногами в том, да. Вместе с мамой в угаре, но в разы прошу тебя, пусть будет дольше жива. Хочешь на мне клеймо, ставь ради нее, готов на все жертвы. Только берегу этот опасный смертельный водяной кран. Никогда не забуду ту однодневную муку, те страшные для меня 24 часа. Мать была не своя, и ничего внятного не могла мне сказать. Только всхлипы да жесты, только паника. Я молился тебе, в этот раз ты услышал. Но тот страх, это боль в глазах маминых. Я теперь их боюсь, и они в моей памяти. Я боюсь сделать что-то не так, и с края рухну. Я боюсь, что меня не поймают ее нежные руки. Я чувство падения, груз земли подо мной. Я пою, что когда-нибудь в будущем увижу сон такой. По дверью дома звоню, все тихо, там глухо, страшно, квартира тихо. Никто не берет ход, срывай двери со ставни. До утра тут немного осталось, на пороге уставший досталось. Такая судьба мне, оставив ее на кровати без храма. И снова стук в дверь, паника, я с катушек слетел. Нервы уже на пределе, послушав Всевышний, берет мне все, что хотел. Снова в телефоне слышно гудки, но вместо них мне слышен ты. Если она с но милым условом, то попрошу я тебя сохрани. Я отдам все свои части тела, но чтобы душа ее в тот мир не улетела. Она растила меня, провела мне в жизнь мост. Но я чувствую скорбь, но я чувствую злость, что постоянно эти случаи. Я тебя, Всевышний, ими веки мучаю. Боюсь только одно, что плюнешь на меня и забудешь, кто такой. Я боюсь, что скоро меня забудет и не вспомнит даже. Я боюсь, что останусь без дома и не стану пропадшим. Я боюсь приходить в тот дом, где это зарождалось. Я боюсь, что скоро настанет конец. Все погаснет. Многому мать научила, ведь теперь тут перед майком душу роняя, на него пророждается новая тьма, которую запомню, буду опасаться, а потом запью ее кэпом с колой. Я пытаюсь быть в чем-то, как она, надрываясь по горам, пройти свой путь проповедника. Добравшись до вершины, обнять, взять за руку, слышать нежный голос и сердце с моим в унисон стук. Ребят, поверьте, это так приятно, вместе с ней летать, потом спускаться, сказать дающих мне веру пару слов ввысь. А от нее мягким шепотом: Денис, сейчас она в больнице, и я верю, что ей станет лучше. Замолвлю пару слов о ней, надеюсь, что послушает. Ты в палате, и ты справишься, а я боюсь, что молюсь тому, кого никогда и не было. Я боюсь потушить мою